Слава нашему Господу, братья и сестры. День прекрасный, вечерний еще. И вот мы на этом месте, и, конечно, мы молились, чтобы Господь был с нами, чтобы Бог что-то говорил к нашим сердцам. Конечно, я не говорю, что, может, я не такой красноречивый или еще что такое, но хочу поделиться тем, что, имею пока на сердце своем. Что-то такое. Я прочитаю несколько мест со Слова Божьего, а потом я приведу этот пример один, который я, наверное, уже говорил, но на основании этого примера что-то хочу больше его расширить, что ли, более на духовную тему, хотя он такой жизненный пример. И вот я хочу прочитать несколько мест Писания. Это вот у нас 3 глава, 20 стих Откровения. «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Следующее место такое будет, что мы все это знаем, это Матфея 25 глава, значит, о тех девах, которые, написано такое, «И как жених замедлил, то задремали все и уснули. Но в полночь раздался крик: вот жених идет, выходите навстречу ему». И еще одно место, буду читать такое, как бы сказать, в каком время мы живем сейчас, и что происходит вообще в мире. И говорит ли это слово о том, что сейчас есть. И вот мы читаем также опять Матфея, 24 глава, 6 стиха. «Также услышите о войнах и военных слухах, смотрите, не ужасайтесь, ибо надлежит всему тому быть, но это еще не конец. Ибо восстанет народ на народ, и царство на царство, и будут глады, моры и землетрясения по местам». Особенно я хочу остановиться на этом потом стихе, что «и будут глады, моры и землетрясения по местам». Я уже рассказывал этот пример, и еще хочу рассказать на его основе, вы слышали его все. Это тот, что в 1996 году из Таллина в Стокгольм отправлялся один паром, очень большой. В него заехали более 100 машин. Конечно, был огромный корабль. Он направлялся из Таллина в Стокгольм, это в Швецию. И вы представляете, я на таких, конечно, не плавал пароходах, но знаю, что там все для удовольствия человека. Вот представляете, мы если представим так, как вот наш земной шар, да? Он как большой корабль летит в космосе. На нем все есть. Для человека, я имею в виду. Кто-то выбирает удовольствие, кто-то еще что-то, и развлечения и тому подобное. Все для этого есть. А кто-то выбирает другой путь, Божий путь. Но он лишает себя много, ради того, чтобы достичь вечности. И вот когда этот корабль был, я хочу прочитать, где у меня здесь она есть, конечно. Ага. На этом корабле было 803 пассажира, 180 членов экипажа. И вот когда он отправился, а это было Балтика, море, северное, конечно, это Балтийское море, это был сентябрь месяц, 28 сентября 1994 года. И вот когда этот пароход отплыл от берега и уже был в море, начался большой шторм. Вода холодная, Северное море, очень холодная вода. Начался шторм.
Но люди, которые были на этом корабле, ну, он был такой большой, что их не очень-то и, ну, качало, что ли, так бы так сказать. Ну, вот кто-то развлекался в спортзале, может быть, кто-то сидел в ресторане, кто-то танцевал, там все было для того, чтобы, ну, все удовольствия для человека, чтобы не скучали. Кто чем занимался. И вот в это время некоторые люди услышали небольшой стук. Я прочитал стих. Вот стучу, да? Кто услышит этот стих? Стук. Мы, верующие, да? И вообще народ, живущий вообще во всей вселенной, да? И вот начался вот этот небольшой стук. На него не обращали внимания. Но он начал больше сильнее и сильнее стучать. И вот некоторые люди взволновались. Что это такое? И вышли уже на палубу. Но этот звук больше сильнее. Когда завыла сирена, люди, которые были в ресторанах, на площадках каких-то, на танцевальных, они подумали, что это учебная тревога. Ну, просто еще обучают. Но на самом деле это уже беда была. В это время начали спускать шлюпки. В эти шлюпки поместилось 200 человек. 200 человек всего. А экипаж был 800 человек. Вернее, пассажиров и 100 с лишним человек было экипажа, а в шлюпке поместилось только 200 человек. И когда опустили эти шлюпки на воду, они поплыли. И вот я прочитал одно место здесь, что про дев, которые заснули. Был такой шторм, что шлюпки эти очень сильно раскачивало. Брызги, холод был. И понимаете, одна девушка рассказывает так, когда она спаслась, она рассказывает так, что вдруг меня кто-то трясет, говорит. А я же, говорит, вижу, уже море успокоилось. Оно стало спокойным, оно стало тихим. Я вижу, уже огни кораблей спасательных подходят к нам. Мы сейчас будем спасены. И вдруг вот этот кто-то меня трясет. Когда я открыла глаза, а я засыпала. Шторм такой же, какой был, такой и есть. Кораблей никаких не было. Но мужчина мне говорит: проснись, погибнешь. Что такое сон? Я знаю, я жил в деревне, знаю, что такое, как замерзают люди. В морозы на Урале. Сначала человеку кажется тепло. Он остановился где-то в снегах. Ему кажется тепло. Ну, отдохну немножечко, посижу, дальше пойду. И начинает засыпать. Охлаждается организм, и он засыпает и замерзает. Что такое происходит вообще этот сон? Почему он происходит? Вот так же мы говорим о том, что вот, мы живем, смотрите, в такое время. Я прочитал место Писания, что там сейчас, что будут глады, море, землетрясения по местам. Что это такое? Это стук. Стук к народу, населяющему эту землю. Бог предупреждает, Он стучит, что что-то произойдет скоро. Очнитесь, люди, остановитесь, люди. Обратитесь к Богу. Стук продолжается. Вот этими катаклизмами, землетрясениями, наводнениями. Такого еще не было. Все говорят, что-то с природой что-то происходит с природой. Может, какое-то вмешательство, что-то там в облака запускают. Что такие ливни начинаются или еще что-то такое. А Бог говорит об этом в Слове Божьем. Об этом говорит, что пришествие скоро придет. Оно будет, это пришествие. И вот эти лодки, когда пришли действительно корабли, подошли, спасательные корабли, этот корабль утонул очень быстро. Все, кто на нем были, никто больше не спасся. Он быстро, потому что открылись эти двери, ворота, в которые заходили машины, вот этот стук, там замки сломались.
И они начали потихонечку ослабевать, получился этот стук. Но что громче, громче, а потом они распахнулись, хлынула вода, и корабль ушел под воду. Совсем. Но вот я хочу сказать о том, что вот те люди, которые были в этой лодке, не 200 человек были спасены. Уснули. Спаслось только всего 138 человек. 62 человека не дошли. Но когда они садились в лодку, они же надеялись, что они уже спасены. Вот они будут спасены, они уже направляются, их сейчас подберут корабли. Они спасены, но заснули. Я прочитал о девах. Как страшно в наше время. А почему заснули? Холодно было. Охладели, а потом и замерзли. Вот такое же охлаждение может произойти с каждым из нас. Мы же спасены. Мы уже верующие. Мы ходим на служение, мы молимся, поем, славим Господа. Но, может, такой ревности почему-то не стало уже в нас. Мы начинаем охладевать в какой-то мере. Нас больше заботятся какие-то другие вещи, которые привлекают, может, в этом мире. Да мало ли что. Вы знаете, вспоминается, я еще на Урале жили, это были года гонений. Я только что покаялся. И было такое пророчество, тогда еще штрафы давали и все такое, но было такое пророчество. Народ мой испытаю свободой. Народ мой, говорит, испытаю свободой. Люди испытывались в тюрьмах, в зонах, в пытках. Испытывалась вера людей. Но оказалось, я так смотрю, наверное, свобода сильнее охладила народ Божий. Как нам нужно в последнее время, это говорит о чем? Что пришествие Господне приближается. Этот стук сильный. Уже надо очнуться от дремоты, взыскать Господа, ходить в страхе и благоговении пред нашим Господом. И рассуждать всегда в себе, а угодно ли это Богу, что я сейчас хочу делать? А угодно ли это Богу, куда я иду? Где я нахожусь? В каком это месте? А будет ли Бог со мной? Там, куда я пошел и где я буду? Однажды один молодой человек, вечером проходя мимо казино, был верующий христианин. Я, может, и говорил этот пример. И он говорит, ну так хочется посмотреть, что там все-таки происходит в этом казино. Ну что же там происходит? Он обращается к Богу и говорит, Господи, ну оставь меня на 10 минут. Я только зайду и посмотрю. Он зашел, но уже верующим не стал потом. Отошел Бог, он сказал, отойди от меня на 10 минут. Но Бог оставил, ну хочешь. Насколько страшно время сейчас, дорогие братья и сестры. В какое мы живем время. И этот стук идет. И он стук очень сильный. Приближается пришествие Иисуса Христа. А каковы мы? Может, мы в спячке? Холодненькие такие, ну тепленькие, может быть. Все есть. Мы же спасены, покаялись. Дорогие братья и сестры, это еще не все. Надо быть верным Господу во всем. А Ему за все слава.